Всем привет, с вами Весельчак. Сегодня мы будем открывать пару набора снаряжения. Сейчас скидка в честь дня рождения Flash Mortal Kombat. Давайте начнем с набора Союза. У меня есть немножко монет. Может нам серебряный персонаж выпадет. Прием. Еще один прием. Серебряный спецприем. Еще один набор. Ну, хотя бы бронзовый персонаж не выпадет. Так. А вы заметили, что у меня выпал сначала первый спецприем золотой, потом X-Sky спецприем, а потом серебряный первый и третий серебряный. Давайте приступим на курс снаряжения. Будем надеяться на молот гнева. Первый патрон. Боевой дробовик. Прокачивает. А остальные пустые сейчас будут готовы. А нет, вот эффективная маска. Хорошая экипировка. Давай молот гнева, молот гнева. Так, так, мой молот гнева. Идет. Попалась. И меч продает. Еще один, третий уже. Еще 4 пока откроем. Поэтому из кровавика продаем. Там соединяем. Пол на iPhone. Продаем. Следующий пак. Пустой. А нет, заубийца. Ну хорошо. Новая экипировка всегда хорошо. Еще 3 набора, надеюсь. Молот гнева мне выпал. А мне элементы у нас сияние. Молота гнева нет. Может сейчас давайте вызывать только да. Топор палача. Восьмого сияния. Еще 2 пака. Молот гнева. Эликсир души, седьмое сияние. Меч. Дух дракон. Последний набор. Не знаю. Я надеюсь на молот гнева. И беру канал, зачем мне кипер, пока я не играю так. Не видать мне сияние для молота гнева. А мне элементы у нас. Восьмое сияние. Давайте откроем боевой набор. Сейчас у него пишет Тайкан, бог крови или Твора, или призрак. Ермак. Это у меня уже есть. Это плохо. Я бы хотел какого-то нового. Я говорил, бог крови Тайкан. Просто лучший персонаж. Обожаю его. Я бы открыл еще, но не буду. Сейчас он опять мне пытается, не хочу открывать. Вот такое вот короткое видео получилось. Не знаю, что сделать. Да, думаю, может еще один пока открыть. Не знаю, не знаю. Может, мой направо что-то сделать.
Гелевая маска нам выпала. Единственная нормальная татуировка 15% максимального бонуса татуировки. Но у меня есть тактические жилеты, которые дают 15%. Это точно. А самоубийца это всякие воры. 25 бонуса к лечению. Я вообще не понимаю, зачем такую экипировку делать. Вроде все. Хоть стало видно смело, минус за 7